скорейшего выздоровления. И чтобы никто не забывал об этой проблеме. С своей стороны, как бы кто мог, кто помогал. Дорогие детки, я вам желаю всегда просыпаться с утра с улыбкой и хорошим настроением. Независимо от погоды, независимо от день это, ночь, будьте всегда на позитиве. Я понимаю, что у вас трудная ситуация, но вы должны радоваться жизни и улыбаться. Привет, детишки. Понимаем, что не совсем весело вам, но тем не менее, хотим пожелать не унывать. Хотим пожелать обращать внимание на все вокруг вас. Сейчас замечательная весна, сейчас хорошая погода. Люди искренне желают вам доброты и вот мы конкретно. Хотим присоединиться. На самом деле жизнь, какая бы она ни была, она замечательная, ее нужно ценить и радоваться. И желаем вам радости. Конечно же, желаем вас видеть здоровыми и счастливыми. Дорогие ребята, а мы бы хотели вам пожелать почаще слушать музыку. Весь наш мир состоит из каких-либо нот. И если бы вы хотели научиться играть на каком-либо инструменте, вы можете связаться с нами. Мы были бы очень рады помочь вам научиться этому. Будьте здоровы и счастливы. Всего вам хорошего. Выздоравливайте поскорее. Ребята, мы желаем, чтобы вы скорее выздоровели, чтобы было солнышко. Мы с вами соберемся вместе в парк и пофотографируемся. Хорошего вам настроения и солнечной погоды. Ребята, я желаю вам веры в себя. Любая ситуация нам дана для того, чтобы вы стали выиграны. Ребята, я хочу вам пожелать, знаете, только, наверное, одного. Улыбайтесь. Улыбайтесь почаще, потому что, наверное, вы сами замечаете, как меняется мир вокруг от вашей улыбки, как озаряется лицо вашей мамы, как радуются другие детки, когда видят вашу улыбку. И вообще говорят, что если чаще улыбаться, быстрее придет весна, а за ним и лето. Я хочу пожелать счастья, здоровья, мира и добра. Внимание!